Делаем костер в мангале. Внутри там огнево настоящее. Температура большая. С другом делаем шалаш. Пока что вот так вот получается. На основную палку кладем вот так поперечно палочки. Бревна все эти. На перегоне, где переезд. Вот, снимаю здесь и отдыхаем здесь. Второй мангал. Мусорка. Такая вот. Рюкзаки. Ну и свалка для дерева. Может, какие-то видосы еще буду снимать про вот это вот.